Сегодня в ночь с 24 на 25 марта была проведена специальная операция по задержанию, обезреживанию стойкой, организованной, вооруженной преступной группы, которая на протяжении последнего времени на территории Ровенской области, других регионов Украины, занималась совершением ряда преступных деяний. Еще 8 марта были порушены криминальные проваджения относительно музычка Александра в народе Александр Белый по следующим статьям Уголовного кодекса. Это злостное хулиганство 296, часть 4, и э, противодействие законной деятельности сотрудника правоохранительных органов. Пидозра вышеуказанному гражданину была предъявлена. 12 марта он был объявлен в розыск, так как место своего нахождения скрывал, предпринимал всевозможные меры для того, чтобы для конспирации, ездил с вооруженной охраной, менял места дислокации, при этом продолжая заниматься противоправной деятельностью. Как я говорил, сегодня в ночь была проведена спецоперация. Была создана усиленная группа из числа оперативных работников ГУБОПа МВД Украины и спецподразделения «Сокол». В селе под городом Ровно, в кафе «Три карася» было установлено местонахождение разыскиваемого его педручных. Было принято решение о задержании указанных лиц. В ходе операции которая проходила возле указанного кафе, молниеносно были задержаны и обезврежены трое из числа формирования Саши Белого. Было задержано Три человека, у которых находилась тут же автомат Калашникова, Калашникова с рожком, с патронами, пистолет ПМ. На крики «Стоять! Милиция! Не двигаться!» Белый, находясь на выходе из кафе, услышал это, предпринял попытку скрыться. Выпрыгнул в окно с кувырком и, убегая, открыл огонь на поражение наших сотрудников «Сокола». Первыми выстрелами одна пуля попала как раз в очки, которые были на шлеме, над буквально в нескольких сантиметров от правого глаза сотруднику. И вот то, что видно, блик от очков, думал, что одеты на, так сказать, на, на глаза, вот спасло сотрудника. Пуля пробивает очки, попадает в каску, рикошетит и попадает в мягкие ткани предплечья, правого предплечья сотрудника. Вторым выстрелом музычка случайно, ну просто по счастливой случайности попадает в погон этому же сотруднику, который находился ну, на самом передовом рубеже по задержанию. Продержа, продолжает убегать. После этого сотрудник, вот, который раненый и так далее, открывает огонь по ногам белому. Остальные сотрудники, используя и холостые патроны, и боевые, но стреляя в воздух, пытаются остановить и задержать. Одним из э, выстрелов сотрудник, раненый сотрудник милиции попадает в ногу убегавшему, который продолжает отстреливаться, производить выстрелы. И когда тот захромав, набрасывается на него, звучит еще один выстрел, затем еще один выстрел. Повалив его, вот как раз это все в процессе борьбы, набрасывается, догоняет, набрасывается на спину, выстрел, валит на землю, выстрел, пытается, пытаемся задержать, выхватить руку с оружием, просит боец, подбегающих, своих коллег помочь. В этот момент еще один идет выстрел. После этого музычка еще живой, дышит, еще никто не понял, откуда по ногам то стреляли, стреляли, что с теми выстрелами, которые уже он делал, не видели сотрудники, потому что были за спиной, от когда валили. Пытаемся задержать, видим, что ранен живой, сотрудники вызывают скорую помощь, до приезда скорой помощи. До приезда скорой помощи э, спасти Музычка не удалось, э, констатировала смерть скорой помощи. С учетом того, что обстановка в Ровно была наколена до предела, наша, наша спецгруппа вот этих троих задержанных вооруженных преступников вместе с оружием, которое было у Музычка, вывезла задержанных в город Киев. Главное следственное управление. В данный момент проводится комплекс следственно-оперативных мероприятий. В действиях задержанной и орудовавшей группы четко усматриваются признаки статьи 257 Уголовного кодекса бандитизма. Фактов противоправной деятельности предостаточно. Мы понимаем, что жители Ровенщины и других регионов были запуганы, поэтому обращаемся сейчас к ним. Создана мощная следственно-оперативная группа. Мы собираем все данные о противоправной деятельности с тем, чтобы все сходеянное было вменено данному формированию.